Напоминаю, что сегодня у нас 5 сентября 2024 год. У Ростымовны на 9 часов утра сегодня заседание. Рассматривать будет судья, встречи судья Минаев. Отвод Гашок. Скорее всего, что я сегодня дам отвод, потому что согласно 71 статье Конституции, Судьи должен выбирать народ, а у нас получилось, что идет узурбация власти, да, и народ не выбирает, а выбирает типа э, те, те посадолы, начебто садов особы, которые узурпировали власть. Сегодня хоть немного выспалась. У меня, к сожалению, на 9-15 пара, я на первую пару не попадаю. Потому что у меня судебное заседание. Я уже нахожусь э, у себя, тружусь как пчелка. Э, я тут уже с самого утра. Ну, не прям сама, а сама, но с утра. На улице сегодня пасмурно. Надеюсь, что дождя не будет, потому что зонтик просулку не брала. Зонтик не брала. Ну, прохладненько, это лучше, чем жара. Поэтому, кто хочет поддержать Рустема, может прийти в Орженькизовский суд. У кого есть бажання, у кого нет бажання, можете, или кто не может физически, можете поддерживать меня онлайн. Мне задали вчера вопрос, написали, а где все люди, да, вот, которые были рядом, не только со мной, а с другими нашими людьми из громады города Запорожья. Я скажу, что, к сожалению, очень многие испугались, да, испугались, что к ним придут, испугались, что на них позаводят уголовные дела, сфабрикуют что-то. Это показывается, ну, к сожалению, сущность. Это не кафе, это маленький маф, где продается свежая выпечка, это и булочки, торты и чучхила и очень вкусный кофе. Спасибо за комплимент. Поэтому Рустым она не сдается, Рустым она идет дальше. Не знаю, чем оно все закончится. Не, ну понятно, что дело мы выиграем, да даже не обсуждается. Очень бы хотелось посмотреть в глаза заказчикам, а я уверена, что он не один. И напоминаю, что информацию по поводу, как мне сказал, да, хирург из СИЗО, когда я уже была на воле, когда я ребятам отвозила передачку, когда он сказал, не надо было трогать ТЦК. То есть люди дают, да, вот информацию, откуда растут ноги. И узнаем потом, кто за этим стоит. Как-то так. Поэтому всем хорошего дня. В 9 часов. Иван, это не прищ. Ну, оденьте, пожалуйста, очки. В 9 часов утра будет, будут дебаты, назову это так. И, скорее всего, что будут давать отвод. Потому что порушение прав людины никому не дозволено. Одно дело, когда ты действительно преступник, это одно, а другое дело, когда ты живешь как человек, помогаешь другим людям, пытаешься прекратить насилие. А тебе взамен за то, что ты защищаешь людей, да, согласно 65-й статье Конституции там гражданские должны защищать гражданских, там так и зазначено, есть науковые комментарии. Поэтому я не сдаюсь, иду далее. И напоминаю, что в школах начали рассказывать по 14 статье, детям начали говорить, что есть уголовная ответственность, да, за перешкоджання Збройним силам України та іншим військовим формуванням, тільки вони не розказують, що таке перешкоджання Збройним силам України та іншим військовим формуванням, да, вони не, дають інформацію у повному обсязі. Не забуваємо ставити лайки, все-таки це йде продвіження моєго каналу. І просипаємося, миваємося, п'ємо вкусний кофе. И собираемся кто кому куда. Все, всех жду у себя в 9 годинной ранку, но я буду чуть-чуть раньше включаться, как всегда. И еще сейчас, ребят, хотела вот самое главное напомнить, все министры, да, очень многие министры, которые поддали в отставку, их решили поменять в шахер Шахернахе. Особенно мне понравилось это в отношении министра юстиции, как его, Малюска или как его там, его отправили куда там, в Грузию послом, че куда-то, короче, его отправили. Обычно, когда идут во власти перестановки, они заметают следы. Понимаете, одно дело, когда человек на посаде остается, да, а другое дело, когда его перекидывают на другую должность, это, называют, это называется заметают следы. Ну ничего. Ростема нас ждет окончание войны, Рустем нас ждет Народного трибунала, а расследование, а будет. По-другому никак. Все, всем хорошего дня. До связи.